Дорогие друзья, вот мой новый объект. Установил каминную топку и облицовка. Кирпич ручной формовки, черный шов. Вот так у нас все выглядит. Вот затопили. Вот просушка идет кирпича. Топка у нас чугунная. Вот так все выглядит. Все чисто, аккуратно. Все выполнено профессионально. Кому надо, звоните, пишите. И вам все установим, облицуем. Все будет красиво, чисто и аккуратно. Это дверцы у нас стоят, чтобы теплый воздух выходил оттуда. Ну вот так у нас все выглядит. Вот огонь разгорается.